Всем привет! Хочу представить вам челлендж от профессора Мишлена. Профессор Мишлен хуйни не посоветует. Профессор Мишлен, что на Всем сегодня? привет! С вами профессор Мишлен. И сегодня я вам расскажу о том, как бороться с храпунами. Смотрите, вот, перед нами экземпляр. Вот слышите, вы прислушайтесь только. Представьте, что вы сладко очень спите, вам снится максимально сексуальный сон, и вот эта вот хуйня вас порит. Я вам расскажу, как с этим бороться. Смотрите, главные ошибки в чем заключаются? Смотрите, когда мы боремся с храпунами, мы закрываем всего лишь одну ноздрю, слышите? Но суть от этого не меняется. Меняется только звук, слышите? Вот звук изменился. Да. Смотрите, что нам надо делать в этой ситуации? Нужно закрывать две ноздри, смотрите. Слышите? Ну как мы опускаем ноздри, и все обратно. Надо как бороться.